Эх, женская сборная из Парагвая явно проигрывает в трассе. Подождем добрый трамвай. Он уж точно сможет ее протолкнуть. Символически глохнет машина участника из Парагвая. Очевидно, для того, чтобы начать все сначала. Но, к сожалению, нет. Тактика не срабатывает. Но зато идет готовиться к нашему оператору. Что? А мы снимаем, как здесь застревают машины, и потом люди в трамваях стоят по 40 минут, по часу. Угу. Тактика не срабатывает. А трамвай уже практически здесь. И просит немножко подтолкнуть ее бок. Но нам кажется, мы не потянем. Поддался наш трамплин парагвайскому спортсмену, точнее спортсменке. И сейчас она останавливается для того, чтобы получить заслуженные награды и медаль. Нет, не хочет. Все-таки врожденная парагвайская скромность. Смотрите. Ой, не очень подготовился спортсмен из Казахстана. Спортсмен. А, нет, это вчерашний бразилец. Он решил пройти трассу повторно. И, как мы видим, уроки не прошли напрасно. Теперь он едет аккуратно и плавно. И, возможно, за артистизм он получит свои 2 звезды. Нет, уже не получит. Ну, возможно, предпоследнее место, как у ямайских бобслеистов, ему достанется. Не торопится усугублять поломки своей машины спортсмен. За что ему, конечно же, отдельное спасибо. Долгожданный греческий участник. И он сразу бегу проходит трассу. И правильно, ведь у них нет кризиса в стране. Естественно, подошла к выступлению сборная команды Японии. Хотя и выступает из каких-то своих гипотетических, непонятных, секретных соображений на Land Rover. Неплохо стоит на месте японский спортсмен. Вот, второй прыжок выдался у него тоже неплохо. Восточная скромность не позволяет этому человеку проехать быстрее всех, но зато неплохо брямкнуть пузиком по рельсам. Вот
Смотрите, Япония занимает как минимум 10-е место. Артистизм и долбоеби, ну то есть я хотел сказать, красота проезда. Смог! Французская сборная сегодня выступает очень скромно, но зато очень ответственно. Голову этому человеку, конечно, не надует, она надута уже не очень давно, но вот так вот скромно. Как долго мы ждали этого участника, поскольку он не один, а их двое. И это вся олимпийская сборная Румынии на двух машинах. Они должны показать неимоверный класс. Пошла первая машина. Не дрожат руки румынского, не дрожат, не дрожат, дрожат. Вторая машина набирается духом. Проходит первая, почти прошла. Хорошо, ну... Но, может быть, вторая машина покажет класс. Давай, Румыния, вперед, вперед! Ой! И вот примерно так закончилась короткая история спортивного инвентаря румынской сборной. Очень жаль. И очередной триумфальный проезд российской сборной, которая едет по трамваю. Но это не считается, что это мухлёж, потому что действительно трасса сделана для трамвая. Ну а остальные уже кто как могут. Привет. Нам снова нужна ваша помощь. Мы готовимся к большой спецоперации. Готовимся взять в плен кучу взяточников. Но нам не хватает кое-какого оборудования. Поэтому, если вы нам поможете, киньте немного денег, мы будем вам очень признательны. Ну и не забывайте подписываться, ставить лайки. Нам это всегда приятно.